Где ты была, сестрица? Вот, насылала на свиней. А ты, сестра, со шкипершей сидела. Удой каштанов полон был подол. Соблазна щелк себе, да щелк. Дай погрызу, я попросила, а эта тварь как гаркнет: вон отсюда, проклятая карга! Плывет на тигре муж ее Олег. Руками помогай. А я на днище решил так: пущусь, как крыса без хвоста. За ним, за ним, за ним в погоню. А я подую в решето. Благодарю тебя за то. Я тоже ветров напущу. А я в дорогу моряку дам в подругу грусть, тоску, чтоб, скучая ни на час, не смыкала ночью глаз, чтоб забыл покой и сон 99 дён, чтобы таяло и сон, торопя последний зов, но ни бурям, ни волнам потопить его не дам. Слышишь? Слышишь? Барабаны! Скоро нам Макбет пристанет. Взявшись за руки бегом. В круговую в пляс пойдем.